Тигр против медведя. Кто победит? В дикой природе они предпочитают обходить друг друга стороной, но схватки иногда случаются. Преимущество тигра – это скорость, тактика и внезапность. Одним ударом зверь способен сбить с ног быка весом 400-500 килограммов. А прыгает хищник до 5 метров в высоту и больше 10 метров в длину. Сила медведя – это большой вес, толстый слой жира и прочная шкура с густой шерстью. Охотники описывали случаи, когда медведь ломал лошадиную шею одним ударом. Медведи могут поднимать и перетаскивать туши весом до 500 килограммов и копать землю с огромной скоростью. У обоих хищников ум, настойчивость и яростная защита территории. Поэтому в природе нет абсолютного чемпиона. Исход битвы между этими гигантами определят обстоятельства. Кто первым заметил врага, кто был голоднее, кто защищал потомство. А ты на кого сделал бы ставку?